Александр Сергеевич Пушкин. Отрывок из романа Евгений Онегин. Прекрасны вы, брега Тавриды, когда вас видишь с корабля при свете утренней Киприды, как вас впервые увидел я. Вы мне предстали в блеске брачном, на небе синим и прозрачном сияли груды ваших гор. Долин, деревьев, сел узор разостлан был передо мною. А там, меж хижинок татар, какой во мне проснулся жар, какой волшебную тоскою стеснялась пламенная грудь. Но, муза, прошлое забудь. Владимир Маяковский. Крым. Хожу, гляжу в окно ли я, цветы да небо синее. То в нос тебе магнолия, то в глаз тебе глициния. На молоко сменил чаи в сиянье лунных чар, и днем и ночью на чаир вода бежит рыча. Под страшной стражей волн борцов глубины вод гноят, по выброшенных из дворцов тритонов и наяд. А во дворцах иная жизнь, насытись водной блажью, иди, рабочий, и ложись в кровать великокняжью. Пылают горы горны, и море сине блузится, людей ремонт ускоренный в огромной крымской кузнице. Константин Дмитриевич Бальмонт. Аюдак. Синеет ширь морская, чернеет аюдак, теснится из-за моря, растет, густеет мрак. Холодный ветер веет, туманы поднялись, и звезды между тучек чуть видные зажглись. Не слышно ночь вступает в этот мир, и таинство совершает, и шествует на пир. Безмолвие ей шепчет, что дню пришел конец, и звезды исплетают серебряный венец. И все полнее молчание, и все чернее мрак. Застыл, как изваянье, тяжелый аюдак. И ночь, смеясь, покрыл весь мир своим крылом, чтоб тот, кто настрадался, вздохнул пред новым злом. Будет в крымских степях, синеет снеговой простор, меркла степь, белее снега мерцает девственное веко над дальним стадом крымских гор. Уж сумрак пал, как пепел сизый, как дым угасшего костра. Лишь светится багряной ризой престол Аллы Шатер-гора. Николай Заболоцкий. Над морем. Лишь запах чабреца, сухой и горьковатый, повеял на меня этот сонный Крым, и этот кипарис, и этот дом прижатый с поверхности горы слились навеки с ним. Здесь море — дирижер, а резонатор — дали. Концерт высоких волн здесь ясен наперед. Здесь звук, задев скалу, скользит по вертикали, и эхо средь камней танцует и поет. Акустика вверху настроила ловушек, приблизила к ушам далекий ропот струй, и стал здесь грохот бурь подобен грому пушек, и как цветок расцвел девичий поцелуй. Скопление синиц здесь свищет на рассвете, тяжелый виноград прозрачен здесь и ал. Здесь время не спешит, здесь собирают дети чебрец, траву степей у неподвижных скал. Александр Сергеевич Пушкин. Волшебный край. Волшебный край, очей отрада. Все живо там, холмы, леса, янтарь и яхонт винограда. Долин, приютная краса, и струй, и тополей прохлада. Все чувство путника манит, когда в час утра безмятежный в горах дорогу прибрежный привычный конь его бежит, а зеленеющая влага пред ним и блещет, и шумит вокруг утесов Аюдага.